Так, все здравствуйте. Сегодня вот сижу на берегу, вот с таким вот костерком хорошим. Греюсь, искупался, что-то посинел немножко, руки посинели чуть-чуть, ну так, немножко, с загаром, добавка к загару. Ну вот здесь такой вот дождик, такое ощущение, что он летит сюда. Ласточки эти, стрижи везде носятся, не ласточки, а стрижи. Вон там, кстати, и дождь проходит он в ту сторону. Таким вот образом, наверное, и до нас дойдет сейчас. Там красиво, вон там дождь в стороне острова идет каким-то изломом прямо. Сейчас покажу, преувеличу. Не преувеличу, а преувеличу. Вот, как-то так, интересно. Вот. Так-то красиво. Да вообще красиво. Эстетика такая особая на море здесь у нас. А вон там очень яркие светящиеся облака прям. Вот там вот такие вот облака. Было вроде тихо, спокойно, а теперь снова вот так вот ветрено. Ну понятно, сейчас явно сюда идет вот этот вот. Может быть захватит, может быть нет. Там еще сейчас покажу красоту. За островом прям как-то разрисовала. Или над островом. Поэтому там как-то вот так. А может и пройдет мимо. Может немножко заденет. В общем, про что слушал здесь Хазина, короче. Он там что-то интересные какие-то вещи. Да он вообще так-то, как сказать-то, его интересно слушать. Там, конечно, ну как сказать-то, как это, внимать этому, конечно, не стоит полностью, потому что понятно, что он там человек теорий таких, и поэтому там все это гипотетические некоторые, может быть, даже многие вещи, про которые он говорит. Поэтому как-то так. В общем, он там, например, разводил политиков, потом бюрократов, администраторов и, соответственно, и бизнесменов. Вот по поводу Трампа он рассуждал. Ну вот, например, такое было у него мысль, идея о том, что ну вот Трамп, он что, ну, основная его мысль была в том, что Трамп, он относительно бизнеса денег мастер, и поэтому на политическом поле он проигрывает дипстейту, глубинному государству, так называемому. Ну, в самом-то деле, я с этим, ну, как сказать, вот со своей колокольни, опять же, куда мне до Хазина, но я согласен с тем, что в том плане, что
Трамп, он, конечно, с дипстейтом борется в определенном смысле, но как сказать там, почему Трамп не может победить глубинное государство, в принципе, понятно, потому что, мне, по крайней мере, потому что глубинное государство, оно все-таки, оно вне определенного, скажем так, правового поля работает с вот этой вот могуществом, скажем так, финансовым контролем над какими-то ресурсами, например, над СМИ, с помощью которых там осуществляется контроль над политикой, над социальными массами, то есть вот этим общественным настроением, общественным сознанием, если, может быть, даже можно назвать. Вот, и поэтому, да, то есть, допустим, что самое интересное, вот как я вывел, как мне вот видится, даже даже американская администрация, она в некоторых областях не обладает той глубиной власти, скажем так. Ну, там власть не прямая у глубинного государства, может быть. Вот. Ну да, то есть они не прямая, как бы у них там через кого-то, через какие-то связи, через какое-то лоббирование чего-то и так далее. Ну, то есть выборов там тоже нету. То есть там у них есть ресурсы, вот они с этими ресурсами, как бы, и, как сказать, как было такое вот выражение, монетизируют их, скажем так. Потому что, по-моему, тот же самый Хазин объяснял, что если не монетизируется, то, соответственно, то есть, если ты ресурсы не монетизируешь, то ты, соответственно, ну, как бы, с одной стороны их не используешь, с другой стороны они как бы у тебя, ну, как сказать-то, не используются, бесполезные. Что-то такое, какая-то мысль такая была. Да, такое ощущение, что все-таки прошло мимо этот дождичок, он справа прошел. Вот. В этом смысле я, конечно, например, мне немножко интересен вот этот взгляд на политику, что политика и политики, они смотрят смысл и работают с компромиссами. Вот насчет компромиссов я согласен, потому что политика это все-таки область там, где различные силы, различные участники ищут какие-то компромиссы между собой, и таким образом политика осуществляется. Но там, кроме компромиссов, еще бывают различные давления, бывают различные конфликты, бывают там, как сказать, воздействия, и бывают, соответственно, вплоть до разрушения, уничтожения там противников и так далее. Вот. Но обычно, когда есть более-менее одинаковые ресурсы, то да, там основной метод все-таки компромиссы получается таким самым оптимальным. Потому что когда возникает война, то, соответственно, обе стороны несут потери. Вот. При том, что одна все-таки потом что-то выигрывает, может быть много выигрывает, может быть немного. Ну это я так растекаюсь немножко мыслью. Я про то, что все-таки я не считаю что политика работает со смыслами. То есть здесь немножко Хазин, конечно, как сказать-то, подсластил, что ли, вот эту политику. Вообще политика, ну не зря же говорят, грязное дело. То есть она все-таки работает со смыслами определенными.
с политическими смыслами, да, то есть там какие смыслы в политике есть-то? Это контроль, получение ресурсов, защита ресурсов, вот это вот смыслы, да, то есть, соответственно, политика тоже работает с какими-то там, допустим, чтобы ты получал, соответственно, этот контроль, соответственно, ты должен свои ресурсы каким-то образом тоже обеспечивать ресурсом, скажем так, благополучное проживание, но если речь идет о населении, допустим. То есть обеспечивать, ну, может быть, назвать это защитой ресурсов, то есть чтобы они были защищены. Вот. Либо какие-то финансовые защиты, либо военная защита. То есть, так что, ну, вот я в этом смысле вот не согласен с Хазиным, что политика работает со смыслами. Со смыслами работает философия, например. Напрямую. Вот, и кто работает со смыслами, это там, кстати, долго идет уже этот дождик, прям он там висит и висит им как-то. Или такая туча большая. Вот, или медленно летит. Так что, ну, как-то вот такое вот у меня рассуждение по поводу того сказанного им. Это, во-первых. Во-вторых, ну, как-то уж сильно тоже выглядит слишком теоретизированно, скажем так. Вот когда вот так вот отделяют, опять же, политику, административную, то есть сферу и сферу бизнеса, то оно получается слишком отделено, и говорить вот, что Трамп вот он мастер в бизнесе, но никакой в политике, ну немножко выглядит, конечно, странно, ну как бы немножко слишком теоретизировано, слишком уж оно, как сказать, разделяется, потому что, конечно же, эти все области, они связаны достаточно сильно, поэтому наверняка у Трампа есть и политические советники, которые тоже вот держат, там, скажем так, руку на пульсе и говорят ему о каких-то шагах правильных, неправильных. Ну, то есть, вот, скажем так, у Байдена, у администрации Байдена был один стиль, там чего-то там играть то ли в слабоумного, то ли в кого, то ли он действительно, у него там какая-то преддеменция была, непонятно. Вот. Ну, там, понятно, свою политику они гнули, такую жесткую очень риторику, такую прям совсем жесткую, даже крайне жесткую. А у Трампа вот здесь было такое понятие, как я понимаю, это политологическое все-таки понятие, как раз из политики, это теория безумца. Ну, вот, в том смысле, что некоторые, ну, вот, довольно-таки часто Трамп прибегает к каким-то таким странным вещам, скажем так, которые немножко выглядят, ну, как бы странно, что там то одно заявит, то там Гренландию захотел, то Канаду захотел. Ну, вот такая вот политика. То есть она немножко шокирует и вносит некоторые дисбалансы в политике и, соответственно, позволяет там что-то получать. Я, к сожалению, эту теорию безумца так и не посмотрел, но примерно я идею так схватываю. Так что вот как раз Трамп как раз и использует, а теория безумца, вот это же тоже политика все-таки. Да, он там получает какие-то шиши, где-то что-то пытается сшибать, там с Европы сшиб, как бы, но так, что-то я уже начал подмерзать, и что-то прям, да, костер подотухает, поэтому я немножко на таком вот я остановлюсь. Я считаю, что почему у Трампа не все пока получается, то есть это не крах, конечно, но у него, конечно, есть и достижения, есть и некоторые, скажем так, провалы в отношении глубинного государства, то есть кое-где глубинное государство, там, кстати, еще упоминался список Эпштейна, что там, мол, Трамп хотел его использовать как-то дозированно в отношении каких-то людей и так далее, а здесь ему начали выкатывать, против него играть вот это вот глубинное государство. Ну, там еще есть, можно примеры привести, как это работает против Трампа.
как его там крутят через СМИ. Вот. Ладно, все, я пока, да, то есть моя мысль в том, что все-таки глубинное государство и администрация Трампа, у них просто разные немножко, скажем так, ресурсы, разные силы, разные влияния. То есть у глубинного государства все-таки транснациональные, вот, все-таки есть компании, соответственно, транснациональные большие влияния, которые в некоторых, опять же, направлениях могут быть мощнее ресурсов, которыми обладает Трамп. Я имею в виду ресурсов влияния. Ну, пока все. Всем пока. Пока, до свидания. Я уже что-то дрожу. Я-то все-таки в трусах здесь. А все он там в одеждах, если что. Вот так вот, если взять, рыбаки в одеждах стоят. Я вообще там не видел раздетых нигде. Ну все, ладно, сейчас костерчик разведу посильнее и погреюсь.